блин. Да нет. Всем привет, вы на канале Гелик. Сейчас я буду играть в Standoff 2, это моя любимая игра, да? Холодильник с бомбой 2.0. Извините, я себе наушники настраивал. Тут косячок какой-то вышел. Нормально. Дробовик, как вам сказать, плохой очень. Буду стенку ковырять, что-то в школу забежать. Сейчас. Да и калаш хотел взять, но зато вот как все. Дымок, наверное. О. Действует по тактике. Умно. Дробовик, отдай дробаш. Дробаш. Мой дробаш. This is my дробаш. Ой, дурак, ой, дурак. Да, проиграли. Я должен остаться номером 1. И я непобедим, во-первых, это во-первых, а во-вторых, это я непобедим. Угу. Ща. Ну я хотя бы кого-то с гранатой надамажу. А там моя система-то... Понятно, вы новые полные. Я то лучше их гранату бросил в противника. А они бесполезные. Ничего ж себе! Чего вы так меня отодвинули? Не офигели? Флешка, моя любимая слежка. Сейчас такое им устрою. Какой некрасивый калаш. Опа. Что, кунай? Кунай. Кунай. Залагало же, вы видели все сами. Залагало. У меня немножко залагало. Зачем я тебя купил? М40. Ой, дурак.
Ну вы видели все сами, я молодец, скинул. Все, отстаньте от меня. Ну, вы видели, это был красивый килл 740. Ах, как спать хочется. Я сейчас сну, наверное. Да, стреляй. Да. Сам себя взорвал плечо. Челлендж без закупа своей севена. Да, без закупа, хотя я закупился. Но это не важно. Парам-парам-пам-пам. Ой, я понял. Холодильник, гроб Ну. Болит. Ладно. Насчет, когда у кого-нибудь 6 будет в магия перемотки. Чуть не забыл. Лайк поставить, подписаться на канал. Ох, если будут видны какие-то маленькие неполадочки с экраном. У меня он разбитый. Ля, я крыс. О, сейчас как страшно, 2 патрона выстрелили. Я не понимаю, ты чё? Да блин! Бомбит! Бомбит! Но я пытаюсь не бомбить. Вау! Вот это... Ще на Б с дробашом в него бросал. Я хитрый. Бабах! Да почему бабах, а не я не понимаю, а я не понимаю. Что-то не вижу. 8 минут. Дробовик, дробовик, это новый Нодик, что ты здесь? Ебой килл, у меня есть ежики. Я сделал единственный килл в этом. Я не единственный, я не особенный. Беру М40 и пошел. Давай, ножик, секретная анимация. Пяу! О, вы видели? Он в ту сторону бьет. А теперь в эту. На! Да залагал, я не виноват. Я так и знал, что мне надо караулить. Судьба говорит, не бери Дил и иди на... И закинь его весь дым. Так. Дым. И...
Так нормально. Два дыма. А я кину третий. Дыма. А мне нравится, когда много дыма. Сейчас. Сейчас веселее с дымом кидаю. Вот это дымовая завеса. Может, дымовая шторка? Ну и ладно, ну и ладно. Судьба сказала, дигл, я взял дигл. На Б. То есть это А, ну Б. Ты чё мою работу украл? Я тебя... Много дыма. Так поэтому я сейчас сделаю вот так, вау. Бурундук, дук, тюрдук. Ой-ой-ой, очень испугался. Это было очень страшно. Наверное, 400 серебра. Не спрашивайте, почему. Вот, кстати, я хочу... признаться, почему вчера не вышло видео. Целый день вчера я фармил серебро, чтобы... вы поняли. И вы увидите, мне немного... Ну, хоть... Да за что? Ну, меня залагало! Бомбиссимо не будет. Бомбиссимо. Очень бомбиссимо. Вообще телефон. Или игру удалиться с каналом. Не, канал не надо будет. А игру удалю. Ура, молодец. 12 минут опять играли. Лайк поставь. Посмотри все остальные мои видео. Понял? Как говорил дедушка в Барбоскиных. И поставь побольше лайков. Не, ну тот дед был современный. Ну нету дядя. Дядя. Был дед и стало нет. То есть был дед и стало нет. И не стало нет. Потому что он шел в YouTube и сделал свой канал и начал говорить по птичьи. Или это я Барбоскин, ну не важно. Ну всем пока, вы были канале. Пожалуйста. Я попросил. Пока.